Миша вчера обещал уголки поставить и не поставил. Мне нравится, что по ним уже можно ходить спокойно вообще. Вот так. Туда-сюда пришел, дальше пошел. Выше, ниже, в принципе. Все отлично. Шикарно. Дымоход высокий, но мы, получается, что выше него. Выше всей этой суеты. И такой шикарный вид. Море видно, корабли.